О России! И вы прекрасно войско Донскому, 9 округ. Вы прекрасно это знаете. И здесь костями ляжут. Наши братья, инструмные казаки, должны помочь нам перейти границу, если кто будет забежать. Казак был всегда на защите народа, на рубежах против бандеровской банды. Доставай, страна огромная, доставай, на сверхний бой. Фашистская сила огромную, пентакльскую мордой. Никак я не могу сказать иначе. Орда. Они сейчас проложают... там не было, говорят, эфесовской дивизии «Хеличина». Это были сечевистрицы. Не верьте, это никогда не было. Они были хуже, даже удивлялись, они меньше, они, говорят, зверея были фашистов. Они истребляли наш народ. И не надо их пугаться, эту альфу, которую их рождены. Здесь прилетали, видели самолеты, они уже здесь. Не беспокойтесь. Не беспокойтесь. Это не про... Не... Хорошо, слышим голос. Поможем, поможем. Полиция Луганская, кто-нибудь есть представители? Полиция Луганская. Вы еще прошли немножечко. Немножко она будет грубо выглядеть. Вы не знаете, понимаете, проходит так, что вот с помощью вот этих пропендеровцев выходит нам указывают, как жить. Это равно что я пришел э, в товарищу в и рассказываю, как жить теперь с моей женой. Со своей женой. Жить в и еще как. Не при этом никогда. Запомните раз и навсегда. Вот, я хочу еще раз, пусть меня слышат, пусть меня снимают все. Никакого из пункта. Они не сравняются с бывшим комитетом безопасности, которая была в Советском Союзе. Они еще суки против них запомните против ФСБ и ФСК. Ребята, лаганчаны, за него. Вставайте, вставайте с колен. Не падайте на колени. Постями лечь на свою родную землю. Никто не поможет, ни Бог, ни, старший ни герой, как было это при Советском Союзе. Но все-таки, Союза, я не знаю, вернем или нет, вот, но империя российская должна существовать. Это же Российская империя должна существовать. И чтобы не интимный, не смел сюда пройти и указывать, как нам жить. Русский менталитет. Да, мы славяне, но прежде всего мы русские. Прежде всего ты русский, потом белорус. Прежде всего ты русский, потом украинец. Прежде всего ты русский, потом россиянин. Это все русики и росики. Ребята, пожалуйста, если кто на машине, на машине, на машине, кто, а то, подойдите к столику, пожалуйста.